Добрый вечер, Полина, подписчики канала. Я сижу у камина. Решила вам показать, как я его оформила. Камин в загородном доме. Он такой занимает центральное место при входе, поэтому вот сейчас расскажу. Начнем. Здесь вот почетное место, самое видное, занимает вот такая скульптура девушки. Это разновидность мрамора, называется алебастр. Она белоснежная, я очень люблю белое, вы знаете. Прекрасно смотрится с мраморным камином, который таких вот нежных оттенков, коричнево-бежевых. Это достаточно высокая фигура, она 70 сантиметров. Основание у нее еще такое мраморное здесь. Прорисовано как ее лицо греческое. Такое платье, складки платьев. Складки платья очень красиво ложатся. Здесь около камина в углу расположено кашпо, которое вы уже видели. Кашпо на ножке, это велюровый бог. Оно достаточно хорошо смотрится на белом фоне. У камина есть старинный экран. Это бронза, старая бронза у основания. Вот с таким необычным рисунком. Это он разложен сейчас. Если его сложить, он складывается как перья жар птицы, один в один. Они из латуни сделаны. Здесь сохранено настоящее золото. Достаточно красивый экран. Он здесь подходит, потому что на самом камине тоже есть подсвечники золотые. С этой стороны камина все принадлежности. Здесь совок, щипцы. Это тоже бронза, старенькие. Вот эти предметы позолоченные, золото в хорошем состоянии. Тоже красиво смотрится на белой стене. Я люблю симметрию, поэтому украшение камина здесь полностью сохранена как раз симметрия. С обеих сторон камина стоят французские жирандоли. Жирандоли у основания бронзовые, хрусталь. Цвета разные подвесок. Здесь и марганцовое есть стекло, белое, дымчатое, желтое. Вот это сочетание, тут видите, даже как кабошоны. Сочетание вот этих цветов необыкновенно красоту делают этим жирандолем. Мне они сразу понравились. Я думала о том, что как раз это то, что нужно для камина. Вот с той и с другой стороны вот это полная симметрия, тоже разные цвета подвесок. И венчает вот такой вот красивый шпиль с бронзовой подставкой. Два парных подсвечника. Это Европа. Предполагаю, что это Франция. Необыкновенное сохранено золото свое. Мне даже не пришлось чистить эти подсвечники. Обратите внимание, какое качество, тонкая работа ювелирная практически. Как здесь вот загнуты листочки.
Дальше вот этот рисунок. Само основание. Все очень красивое. И в хорошем состоянии, что очень-очень важно. Вот тот же самый парный подсвечник. Крупным планом покажу, как все сделано, какое качество работы. А вот эти три красавца, это моя любовь к белому. Они очень нарядно здесь смотрятся. Это Италия. Средняя композиция. Путти сидит, тянется за письмом, которое принес ему голубь. Видите, конверт. Очень красивое лицо. Ручки милые. Как вылеплены из фарфора. Цветы необыкновенно. Нет потерь. С той и с другой стороны вот этой композиции. Посмотрите, какая прелесть. Очень красиво. Вот эта центральная композиция, это тоже Италия, и сбоку там в тесте есть имя автора. А вот эти два пути, здесь написано Италия, но автора нет. Ну, конечно же, это единый автор, только он неизвестен. Здесь Путти держит колосья. Очень красиво вырисованы. Посмотрите, какая тонкая работа, какие кудри, его личико. Основания совершенно одинаковые у одного и у другого. Здесь держит, я так понимаю, что это лавровый веночек или ветвь лавровая. Вот видите, какое лицо, какие тоже кудри. Замечательные две фигурки. Это я не так давно купила, потому что они очень хорошо сочетаются, все три. И на камине очень даже хорошо смотрятся. Такие интерьерные достаточно. Они высокие, сантиметров 50 высотой, может быть даже чуть выше. Средняя фигура здесь сантиметров 30. Обратите внимание на зеркало, которое я повесила над камином. Это рама наверняка была с картиной когда-то, но продавалась она уже в очень плохом состоянии в антикварном магазине. Она чуть ли не была покрыта бронзовой краской. Все это реставратор отмыл, и когда мы увидели под бронзовой краской белый цвет рамы, а там, где настоящая резьба по дереву, здесь было золото. И вот это золото мы сохранили, оставили его в таком виде, в каком есть. Мне больше понравилось, когда светлое и золотое здесь идет в сочетании. Вот такая просто богатая рама, другому даже не скажешь, которая очень вписалась в интерьер, в этот камин. Тем более здесь белые стены. Вот вид издалека. На этом я прощаюсь. Очень была рада, что опять с вами встретилась. Надеюсь, что вам понравятся мои идеи.
Всего хорошего. До свидания.